Этот соревновательный год для воспитанников клуба изучения УШУ начался в декабре, когда в Иванове прошли областные соревнования, где абсолютным победителем в спортивном и традиционном видах стал Савелий Костерин. В феврале с 4 по 7 в городе Орел прошли отборочные соревнования Центрального федерального округа по дисциплинам таолу и кунг-фу, традиционный ушу. В отборочных соревнованиях принимали участие спортсмены из Ивановской, Белгородской, Московской, Орловской, Липецкой, Воронежской, Тверской областей. В состав сборной команды нашей области вошли 2 спортсмена из Фурмановского клуба изучения ушу «Единство» – Костерин Савелий и Евгений Королев. Ребята выступили достойно. Копилка спортсменов пополнилась 5 золотыми медалями. Также ребята завоевали серебро и бронзу. В многоборье Савелий Костерин завоевал первые места в программах таолу и кунг-фу. По итогам соревнований сборная команда Ивановской области заняла первые места в общекомандном зачете по 2 дисциплинам. В конце февраля с 22 по 28 в Москве состоялся 7-й международный турнир «Московские звезды УШУ». В нем приняли участие более 700 участников из 15 стран. В их числе спортсмены из России, Германии, Чехии, Румынии, Беларуси, Армении, Латвии, Литвы, Молдовы, Казахстана, Киргизии, Узбекистана, Израиля, Индии и Египта. И вновь в составе сборной команды Ивановской области выступали 2 спортсмена из нашего города – Савелий Костерин и Софья Дружинина. По итогам турнира Савелий завоевал 2 серебряные награды по традиционным видам ушу, Софья – золото в виде программ «Дуйлянь». А в начале марта со 2 по 5 число на базе Московского дворца УШУ прошел чемпионат и первенство России по кунг-фу традиционному ушу. В состав сборной команды Центрального федерального округа вошли более 30 спортсменов из Ивановской области. В их составе и фурмановцы Софья Дружинина и Савелий Костерин, который завоевал серебряную медаль по виду кунг-фу шоанбин, парные мячи, и 2 бронзовые награды в программах шаолинь цюань и цюаншу. Савелий молодец, занимается интенсивно, то есть с отдачей, то есть и хочется отдать должное родителям. Родители молодцы, поддерживают его в плане того, что и ездят с ним на соревнования, то есть поддерживают на соревнованиях, и также они немножко подбадривают его для достижения каких-то целей спортивных, я имею в виду. Понимаете, он с малых лет он начал достигать успехов. Пусть там немножко зажимали на соревнованиях, но он молодец, он как бы не сдавался, потому что бывают дети, то есть сдаются, когда там они видят, что нечестная победа была, они сделали лучше других, а победу отдали. Это бывает такое на соревнованиях, потому что у нас соревнования, идет оценка спортсменов, как на спортивной гимнастике, там тоже балловая система, соответственно, там тысячные, сотые баллы, они уже имеют значение для выхода вперед. Если будет отбор на сборную Европы, соответственно, он будет включен в состав, потому что первая тройка, она, соответственно, включается в состав сборной Европы. Савелию Костерину 10 лет, 7 из них он занимается изучением ушу. За это время на различных турнирах им было завоевано большое количество медалей различного достоинства. На занятиях и выступлениях рядом с ним мама, которая и привела его в клуб. Поддержка ее очень важна мальчику. Я ездил на первенство России, там было очень сложно завоевать медали. Я там познакомился со своими соперниками. Вот. Почему сложно завоевать медали? Потому что туда ездят очень сильные ребята, которые тоже очень давно занимаются спортом. Но ты переживаешь на соревнованиях? Да, сильно. А как ты справляешься с волнением? Ну, я представляю, что я выступаю на соревнованиях, которые там в городе Иваново проводятся. И мне лучше становится. Какой вот Ну, мне больше нравятся традиционные виды, потому что там больше акробатических элементов. К чему ты стремишься? Какие у тебя планы? Вот о чем мечтаешь? Я стремлюсь стать мастером спорта по ушу, научиться еще больше акробатических элементов и выступать еще лучше. Большое количество спортивных вершин уже покорил юный спортсмен. Однако впереди новые турниры, новые победы.